Ой. Всем привет! Сейчас многие болеют, и я не исключение. Хожу с соплями, с красным носом уже с пятницы. Кашель противный, такой с хрипотой, легкие горят, а поражение у меня 25% легких. Это не реклама, я просто хочу с вами поделиться. Никогда не верила в бабушкины рецепты. За 2 дня я вылечила этот кашель вот этим штукой, балхам он называется. Его привезли с Эльбруса, я загуглила, его у нас есть на Озоне. Я, честно, не знаю, подделка это или нет. Но, честно, кто, правда, кому плохо, так как и мне, кто кашляет, прям вот кашляет очень плохо, прям попробуйте. Честно, противная штука такая, мне она вообще не нравится, но чтобы смягчить ее, прям вот на кончике его нужно через каждый час вот пить, прям вот мед, и вот туда макайте, и вот эту вот штуку нужно вот съесть. Эффективная штука, я прям советую. Здесь состав: мед горный, смола сосновая, прополис, масло топленое и мумиё. Штука на самом деле хорошая. Кто болеет, выздоравливайте, попробуйте. Загуглите в интернете, вот, может быть, где-то найдете такую штуку. Ну, реально помогает, правда. Всем здоровья, всем пока.